Как, сегодня распределяется гуманитарная помощь? Гуманитарная помощь приходит туда, составлены списки людей. Люди имеют своего рода номерки, которые, по которым получают, следят за тем, что сами люди самоорганизовались и следят за тем, чтобы кто-то не получил два раза. Эта система уже работает. И я хочу вернуться просто к тезису о том, что кто там виноват и кто прав. Ну хорошо, в Донбассе ладно, значит, кого-то вы сейчас обвиняете. Давайте вспомним Крым. Вот кому надо становиться на колени? Так этому исполняющему обязанности президента, который на тот момент был, когда потеряли Крым. Как только парламент Крыма принял решение обратиться к Российской Федерации, что надо было сделать нормальному руководителю страны? Немедленно принимать меры, а разговаривать с парламентом, выезжать туда, приглашать их сюда, делать так, чтобы они вступили в диалог что сделало руководство страны. Мы же это все, мы, мы, все были этому свидетелями. Ходила по телевизионным дебатам и махала пальчиком, вы там смотрите, вы там смотрите, ничего не делаете, а то мы придем сейчас такого сделаем. Сегодня, так вот ему надо становиться на колени, потому что это он начал эту работу. А я вам еще раз скажу, что сегодня мы уже имеем замороженный конфликт. Что бы мы здесь не обсуждали, этот конфликт уже заморожен. Эти люди уже живут там, без прав, без всего под надзором и под э, вот этими боевиками. И если мы будем говорить о том, что вы давайте сначала кайтесь, а потом мы будем думать, что делать с ними, вот так это и закончится в Приднестровье. Сегодня надо принимать решение проводить выборы и чтобы они действительно не чувствовали, что они оторваны от Украины, договариваться с ними и завозить им пенсию.